Доброго времени суток, уважаемые зрители! Сегодня на обзоре у нас вот такая горелочка небольшая, компактная, удобная, легкая, невесомая. Модель ZT-203. Вот. Сделана в Китае. Сейчас у нас все делают в Китае. Ну, давайте заглянем внутрь. Вот. Что приятно удивляет, она в таком футлярчике с замочком. Влагонепроницаемая ткань, похоже. Ну, выдержит дождь во всяком случае. Вот. Ну, откроем сама горелка. Да. У нас еще в коробке здесь осталась инструкция. Этим не надо пренебрегать. Все-таки это горелка вот, с открытым пламенем. Нужно всегда соблюдать меры предосторожности. Откроем горелочку, посмотрим. Вот такая сразу видно. Небольшая, компактная, удобная. С ветрозащитой. Ветрозащита регулируется, как бы это. Да, можно как и маленькую кастрюлю, так и побольше поставить. Так вот. Ну, значит, не будет тратиться тепло зря. Вот, вода будет быстрее закипать или что-то, быстрее продукты будут готовиться. Вот. Здесь у нас есть ножки для устойчивости. Вот так они разворачиваются. Вот она приятно стоит. Так, что у нас еще здесь сбоку? Пьезоподжиг. Вот так это. И место для подключения цангового баллончика. Здесь регулировка пламени. Ручка. Все очень просто, ничего сложного. Есть у меня такой баллончик, хотя производитель не рекомендует в помещение включать, но мы все-таки ненадолго ее включим, чтобы посмотреть, какое пламя. Закрыть надо обязательно кранчик. Баллончик вставляем, поворачиваем. Все, баллончик зафиксировался. Правда он... Так, ну, чтобы поджечь ее. Так, выключу свет, чтобы было видно пламя. Немножко открываем, зашипело, нажимаем педальку. Загорелось с первого раза, что очень приятно. Вот сделаем маленькое пламя. Вот, ну, жар хороший идет, хотя маленькое пламя. Ну, давайте порыбаем побольше. Это полная мощность. Жар вообще сильный. Ой, как бы камеру не спалить. Убавим, выключим. Ну вот и все, собственно. Ничего сложного. Если не собираемся дальше пользоваться, закрываем кран. Горелка потухла. Отсоединяем баллончик. Обязательно. Вот и все. Но прежде чем вложить ее в футляр, обязательно надо дождаться, чтобы остыла. Сейчас она вот хоть немного работала, уже довольно горячая тут. Вот. Но это недолго, надеюсь, ждать. Ну что, где можно ее применить? Она легкая, компактная, маленькая. Много места не занимает. Можно взять в поход ее, положить в рюкзак вместе с баллончиком, допустим. Вот. И пойти на пикник с детьми, с семьей, поджарить сосиски, допустим. Можно даже как на палочке или на шампуре поджарить сосиски или еще что-то там. Зависит все от вашей фантазии. Также можно сварить, небольшой чайник вскипятить. Но производитель обещает до 5 литров. Вот. Так. Максимальная нагрузка на печь 3 килограмма. Нет, до 3 литров, не более 3 литров. Вот. Ну что же, собственно, вот и все. Приятная такая на ощупь, красивая, радует глаз. Вот и все. Ну, до свидания, уважаемые зрители.